Здравствуйте, это интервью в студии Анжелика Миржоева. С 25 по 26 сентября в Доме культуры в Назрани пройдет 4-й ежегодный экономический бизнес-форум «Деловая Ингушетия-2017». В нем примут участие предприниматели, выпускающие собственную продукцию. С одним из участников форума мы поговорим сегодня. У нас в гостях Багаудин Хантыгов. Здравствуйте. Здравствуйте. Багаудин Мухтарович, а вы какую продукцию представите на форуме? Мы собираемся выставить на этот раз мангал вращающийся, имеется в виду с приводом, коптильная камера, аппарат гриля, много другое, разнообразие есть у нас хорошее. А весь товар, который вы собираетесь представить на форуме, он у вас уже готов или вы еще готовитесь? Почти готовы. Да? А что осталось еще? Мелкие так, штрихи, доделки. Скажите, а вы один работаете или у вас есть команда, которая вам помогает? Есть команда, со мной работает 2 человека, плюс еще сыновья, которые приходят после работы, тоже помогают. А вы впервые участвуете в форуме? Нет, в 4-й раз. И как проходило ваше представление в прошлые годы? Очень интересно было представление, плодотворное было. В общем, так, была радость такая, что вот многие производят что-то свое, что-то новое. Интерес был большой, конечно. А вы вообще какую продукцию производите вообще в целом? Вообще мы ставим подъемники грузовые на здания 2-3-этажные. Имеется в виду продовольственные, бывают складские помещения. Производим грили, мангалы, аппараты для шаурмы, коптильные камеры. Большое разнообразие у нас. Вы давно вообще в этом бизнесе? Почти 30 лет. А с какими сложностями сталкивались? Или в республике легко было начать свое дело? Я бы не сказал, что это сложно начинать здесь что-то. Но сложность только во времени, чтобы клиенты знали, чем вы можете помочь, что произвести. Потому что бывает и на сегодняшний день приходят, мы не знали, обращались там в Чеченскую республику, там вывозили в Ставропольский край какие-то заказы. Вот мы же не знали, почему. По истечении этих 30 лет, и то многие не знают. А форум дает возможность как раз показать производство, какие возможности. Получается, хорошая реклама, да? Идеальная реклама, идеальная реклама. А вы за помощью к государству обращались когда-нибудь? 4 года назад это было, конечно, да. И что интересно, грант мне, конечно, помог, сделал толчок какой-то хороший. Я имею в виду закупе оборудования для производства. А есть какое-нибудь волнение перед форумом? Что-то не успеть или что-то не так сделать? Абсолютно нет, только ожидание. А вас как можно найти? Где-то в соцсетях, может быть, есть какая-то страница, посмотреть, где можно вашу продукцию? Нет, у меня в соцсетях нет, потому что практически мы и не нуждались в этой рекламе, потому что, насколько мы уже известно, более-менее известно, люди знают, заказы есть всегда. А заказы поступают только от жителей республики или есть Нет, еще почему? из-за Из Чеченской республики поступает, из Северной Осетии поступают. Также наша продукция в Санкт-Петербурге, некоторые производства наши, которые были заказаны и отправлены туда. В Краснодаре, допустим, Тихорецке, такие города, во многих местах. А цены приемлемые? Мы практически свою продукцию оцениваем по нашим местным меркам, можно сказать, так что для них это бывает абсолютно идеально. Я предлагаю посмотреть видеоматериал о том, как предприниматели готовятся к предстоящему форуму. Внимание на экран. Деловая Ингушетия пройдет по традиции в Назрани на площадке городского дома культуры. Сюда съедутся предприниматели не только со всей республики, но и бизнесмены из разных регионов страны, которые представят свою продукцию в сфере строительства, сельского хозяйства, пищевого производства и продукты питания и технологий IT. А примут участие в форуме около 150 предприятий. Среди них компании, выпускающие продукцию в рамках программы импортозамещения. Уже на сегодняшний день заявки на форум прислали представители бизнеса из Москвы, Ставрополя, Пятигорска, Ростова и Чеченской республики. Главная цель форума – подписание взаимовыгодных соглашений, налаживание сотрудничества местных производителей с коллегами из других регионов. Свою продукцию на форуме представит и Суламбек Цицашвили, который занимается производством лего-кирпича.
Лего-кирпич прост в использовании. Несомненный его плюс в экономии и в том, что даже человек, который никогда не занимался кладкой и строительством, сможет без особого труда возвести стену и даже построить целый дом. Свою продукцию, а точнее дизайнерскую одежду, на форуме представит и бренд Tiamo Couture. Дизайнеры сестры Лейла и Фатима Аскановы еще несколько лет назад поняли, что смогут составить завидную конкуренцию известным брендам и активно взялись за осуществление своей мечты. Идеально скроенные наряды с национальными элементами в виде нагрудных украшений и поясами из серебра, золота и меди, инструктированные натуральными камнями и бисером, стали билетом девушек в большой мир моды и приглашением на неделю моды в Париже и Нью-Йорке. А для деловой Ингушетии дизайнеры подготовили новую коллекцию. Лейле и Фатиме Аскановым удалось найти ту самую золотую середину, сочетать европейские стандарты моды с ингушским колоритом. Образ горянки снова стал эталоном красоты. На достигнутом Tiamo Couture останавливаться не собирается. В скором времени дизайнеры запустят линию свадебных платьев и детской одежды. В форуме могут принять участие все желающие. Вообще, как происходит все это? В общем, мы проходим в бизнес-инкубаторе по спискам. Ну, узаконенные, можно сказать. Вот так. А там уже как бы выбирают, да, кто будет принимать участие? Акционерное общество, да. Они уже сами рассматривают эти вопросы, кого куда пригласить. В данное время я тоже так приглашен. Я-то не в курсе был. А если, допустим, человека не пригласили, а он очень сильно хочет участвовать, он должен обратиться в инкубатор, бизнес-инкубатор. Ага, это все так. Да. Но в то же время должен что-то представить и что-то показать свое. А чего вы ждете от участия в форуме? Подписание, может быть, какого-нибудь взаимовыгодного соглашения? Какие-то контракты могут быть, реклама, ну, в любом случае, само слово «экономический форум» уже говорит о себе многое. Спасибо большое, что пришли к нам в студию и ответили на наши вопросы. Я желаю вам удачи в вашей работе. Спасибо вам. А я с вами прощаюсь. Всего хорошего.